подвижница благочестива, апостольским путем пошла, удел пречистый просветила и в лоно Божье привела, и верию крестил во славу, стяжала пастырской любви, равноапостольной по праву святую Нину нарекли. И в саду запели птицы гимн православия Творцу. Светом падая с небес, словно солнцем озарила землю Грузии своей любовью осветила. Остави нас не вновь, мы с мольбою притекаем, помолись, чтобы Господь отверз нам врата рая.